Сельские районы мы научились оценивать по целому ряду критериев и даже весьма близки к истине в этом вопросе. Ну а как мы оцениваем наши города? Параметры, в общем-то, те же. Производство, налоги, ну и, конечно, благоустройство. Мы можем учесть все, вплоть до количества зеленых насаждений на квадратный метр. Но некоторые вещи пока не поддаются расчетам, поскольку мы еще мало понимаем и умеем. Недавно мы вновь осознали эту горькую истину. Казань на этой неделе посетил известный урбанист, бывший мэр столицы Колумбии Богаты, сегодня президент Института транспорта и развития Нью-Йорка Энрике Пиньолоса. Широко известный в мире специалист своей области. В цивилизованном мире те идеи, которые высказывает этот человек, уже давно не кажутся безумными. Для нас они пока сложны. Для одних несбыточная мечта, для других смехотворная утопия. Энрике Пиньолоса прославился на весь мир еще в свою бытность мэром Богаты. За 3 года он создал из обычного города пример для подражания во всем мире. Город, который ориентирован на людей, а не на машины. Микроскопический пример. Вот типичный для Казани отрезок уличной дорожной сети. Многополосная дорога в оба направления. Автобусные полосы. Что еще цивилизованного? Начинаем освобождать обочины от припаркованных машин. Правда, пока мы только в начале пути. Поэтому картинка вот такая. На тротуарах тонны железа, на автобусных полосах все равно машины. Для пешехода тут тоже не рай. Дорогу пересечь все равно, что минное поле перейти. Никаких переходов, или они подземные. Тротуары узенькие. Тут довольно тесно. Это если мы считаем, что машины хозяева улиц. Энрике Пиньолоса исходил из другого. Пешеходы, люди хозяева улиц. И вот перемены. Драконовскими штрафами освобождаем тротуары от машин. Более того, расширяем эти тротуары за счет проезжей части. Автобусы пускаем не просто по отдельным полосам, а вот так, посередине дороги. Даже отгораживая их целым забором, чтобы физически никто не смог помешать их движению. И светофоры, и переходы. Пешеходам здесь комфортно. Это не они вторгаются на территорию машин, это машины вторгаются на их территорию. Да, пробки, но, пожалуйста, можно без пробок на автобусе. Это лишь маленький отрезок. Это пример философии в городском планировании, которая распространяется на весь город и приводит к ошеломляющим результатам. Мы в наших программах десятки раз высказывали эти идеи. О том, как эти идеи меняют города и самих людей, Эльзира Юзаева. Вот одна из центральных улиц Казани, улица Тукаевская. Это место примечательно тем, что здесь находится огромное количество архитектурных и исторически ценных объектов. Практически каждое здание привлекает внимание проходящих мимо людей. Но насколько эта зона комфортна для пешеходов, или же на все это великолепие можно посмотреть, не выходя даже из машины, сегодня получается именно так. Потому как пешеходная зона на улице Тукаевской, как, впрочем, и на любых других улицах Казани, очень незначительная. Вот он небольшой, такой узкий тротуар, который особенно сужается в зимнее время. Вот так сегодня выглядит улица Тукаевская, широкая многополосная проезжая часть, узенькие тротуары. Такая картина для нас привычна, мы даже не можем предположить, что может быть как-то иначе. К примеру, вот так. Думаете, невозможно? Десятки городов по всему миру уже меняют приоритеты. Так сегодня выглядит некогда один из самых загруженных автомобилями район Манхэттен в Нью-Йорке. А это уже пешеходная зона в столице Колумбии Богате. Сегодня в обществе назревает конфликт между машинами и людьми. Кому мы отдадим больше пространства, людям или автомобилям? Что неправильно в наших городах? Машины нам угрожают повсюду. Мы постоянно боимся за своих детей, за своих родных. Да, в любом городе ваши попытки убрать автомобили с тротуаров и создать пешеходные зоны, дав тем самым больше возможностей пешеходам, приведут к проблемам и непониманию. Но в конце концов, люди это оценят, им понравится. Один из самых легендарных мэров современности Энрике Пиньолоса, будучи мэром столицы Колумбии Богаты, сделал настоящую инфраструктурную революцию в городе. Теперь Богата, где проживает более 8 миллионов человек, это пример того, как должен развиваться современный город. Его воплощенные в жизнь идеи находят все больше и больше поклонников по всему миру. Меняя пространство вокруг, можно изменить и качество жизни.
Мне практически импичмент объявили, когда я пытался убрать автомобили с тротуаров. В какой-то момент я был врагом номер один для горожан. 77% населения меня воспринимало отрицательно. Но к концу своего срока правления я был самым популярным в истории мэром Боготы. Люди везде одинаковы, как одинаково и восприятие перемен, тем более если они не эволюционного характера. Борьба с несанкционированной парковкой в центре Казани поначалу тоже вызывала негативную реакцию. Теперь мы понимаем правильность таких радикальных решений. Центр практически очистился от пробок. Припаркованные у обочины машины теперь это больше исключение, а не правило. Но есть в центре Казани и места, где болезнь запущена настолько, что сложно поддается лечению. Энрике Пенелоса для Казани предлагает чудодейственные рецепты. У вас есть такое замечательное место, как исторический центр. Я бы предложил вообще перекрыть его для автомобилей. А в будущем неплохо бы сделать подземные парковки, чтобы все это убрать с улиц. Сделать больше пространства для людей. Весь мир движется в этом направлении. Вот в этом знаменитом здании в Лондоне, которое в простонародье называется «Огурцом», всего 7 парковочных мест. В самой высокой башне Европы, где работают 10 тысяч человек, 46 парковочных мест, и то для людей с ограниченными возможностями. Я не знаю ни одной страны, где существует право на парковку. И вот мэр убирает машины с улицы, его спрашивают: «Мэр, а где теперь мое место?» Но это не вопрос к мэру. У меня, как у мэра, нет таких обязательств предоставлять вам парковочные места. Возможно, сегодня это одно из самых красивых и самых удобных мест для прогулок в Казани, которое было создано за последние годы. Летом здесь особенно красиво. Люди гуляют, сидят на скамейках, кормят птиц, работают фонтаны. Правда, сегодня тут замело все снегом, и скамейки давно никто не чистил. Но все равно все это дело времени, как говорится, и все это можно исправить. Не каждая набережная имеет такие преимущества. В основном берега рек в Казани – это либо закрытая зона, либо автомагистраль. Набережные – это настоящие сокровища. Они делают людей счастливыми, они дают доступ к воде. Набережные не должны быть частными. Рядом с ними не должны пролегать дороги. Эти набережные, они, возможно, ценнее нефти, если бы даже она находилась прямо под Казанью. В Сеуле 5 миллиардов долларов потратили на то, чтобы разрушить автомобильное шоссе. У них нет такой реки, как Казанка. У них был небольшой ручеек. Они разрушили эту дорогу, чтобы получать наслаждение хотя бы от этого ручейка. Какую же территорию для прогулок сегодня можно предложить в Казани? Может быть, эту? Так выглядят сегодня торговые центры. Это место притяжения огромного количества людей. Но чем окружена территория торговых центров? Парками, скверами, прогулочными зонами? Посмотрите, какая огромная территория. Для чего? Для автомобилей. Почему людям нравится ходить в шоппинг-центры? Потому что там отличное место для пешеходных прогулок. Но это значит, что болен сам город. Города должны соревноваться друг с другом по количеству таких шоппинг-центров или все-таки по количеству пешеходных улиц, где богатые и бедные могли бы встречаться? По мнению Энрике Пенелосы, распределение пространства в городе – это решение политическое. Это ни много ни мало идея равенства. Чем больше мест для транспорта, тем меньше места для людей. Чем больше парковок, тем длиннее пробки. Новые магистрали, современные развязки дают только временный эффект. Когда вы прокладываете широкую улицу, вы, конечно, улучшаете дорожную ситуацию. И люди начинают передвигаться все больше и больше. Но такие инвестиции неэффективны. Расширяя дорогу, вы улучшаете ситуацию на несколько лет, создавая предложение, которое опять приводит к пробкам. Как решать проблему пробок? Ограничивать парковку, делать платные дороги, увеличивать плату за парковку, обслуживание автомобиля. Необходимо ограничивать возможность использования автомобиля и предложить качественный общественный транспорт. Вот так должны выглядеть автодороги в больших городах. По мнению Энрике Пенелосы, это не панацея от пробок, но лечение, которое в любом случае даст эффект. Значительная часть дороги выделена для пешеходов и велосипедистов, отдельные полосы для общественного транспорта. Автобус, застрявший в пробке, это абсурд.
Автобус с сотней пассажиров должен иметь в 100 раз больше прав, чем автомобиль. Большинство идей Энрике Пьянелосы сегодня нам кажутся абсурдными и нереальными. Но, может быть, только кажутся? Эльзира Юзаева и Роман Безменов. 7 дней.